Реконкиста, охватывающая столетия, ознаменованная великими победами и свершениями, и наполненная не менее великими поражениями, предопределила историю испанской державы и всего Пиренейского полуострова. Под ее знаменем родилось множество героев, королей, королевств и орденов, заложивших основы будущей Испании. Особое место среди них занимает орден Калатравы, военно-религиозное братство, провозгласившее защиту веры. Возникнув вокруг одной единственной крепости, оно было призвано стать крупнейшей военной силой в Испании, и во многом предопределить исход реконкисты. По традиции, для лучшего понимания сегодняшней темы, мы вернемся к самым ее истокам. В середине XII века, Пиренейский полуостров представлял собой бурный регион, отличающийся своим геополитическим, религиозным и военным многообразием. Разделенный на две части, христианскую и мусульманскую, он был охвачен глобальной войной между ними за господство над всем полуостровом, которая продолжалась уже более 4 столетий, с начала VIII века. Мусульманская Испания занимала южную, центральную, юго-западную и восточную части полуострова, и состояла из множества мелких исламских королевств, включая Валенсию, Севилью, Малагу, Гранаду и другие. Мусульманская Испания образовалась в результате завоевания Испании мусульманами в VIII веке, когда почти весь Пиренейский полуостров оказался под контролем Исламской империи. Христианская часть Пиреней, в свою очередь, занимала северную, центральную, центрально-западную и северо-восточную части полуострова, и состояла из таких королевств, как Португалия, Кастилия-Леон, Наварра, Арагон и северо-пиренейские христианские княжества. Эти королевства выросли из крошечных уцелевших христианских островков, которым в течение 4 столетий, в результате ожесточенной борьбы, удалось вернуть под знамя христианства обширные территории Пиренейского полуострова. Продолжая борьбу, известную как реконкиста, они стремились полностью изгнать мусульман с Пиреней. С 1139 года, король Кастилии и Леона, Альфонсо VII, начал новое обширное наступление на арабские государства. Заручившись поддержкой союзных арабских вождей, ведущих междоусобные войны, он уже в том же году взял крепость Кальменар-де-Ореха, откуда мавры могли угрожать Толедо, одному из важнейших городов Кастилии. Продолжая успехи, он в 1142 году захватил Корию, а в 1144 году – Хаэн и Кордову, которые, однако, долго удерживать не смог. Между тем, в 1146 году, на Иберийский полуостров вторглись альмохады, североафриканская исламская империя, которая стремилась завоевать мусульманскую часть Испании, а затем, двинуться и на христианские королевства. Обладая грозной армией, сплоченные и фанатичные, альмохады представляли серьезную опасность как для христианских, так и мусульманских держав. Пользуясь войной альмохадов с арабскими княжествами, в 1147 году Альфонсо захватил Альмерию, важный мусульманский торговый порт на юге Пиреней. Наконец, продолжая наступление в центральных Пиренеях, в том же 1147 году, Альфонсо завоевал Калатраву, стратегически важную крепость, расположенную в долине реки Гвадиана в центральной Испании. В переводе от арабского, означающее крепость Рабах, Калат-Рабах, Калатрава славилась богатой историей, которая уходила корнями в VIII век, и была связана с одними из первых мусульманских князей полуострова. Обладание Калатравой позволяло контролировать важнейшие дороги в Кордову и Толедо, обеспечивая тем самым их защиту, а также обеспечивало плацдарм для будущих наступлений на мусульман. Однако, удержать крепость было сложнее, чем захватить. Став одним из самых дальних кастильских форпостов на юге, Калатрава находилась под постоянной угрозой мусульманских нападений, в то время как содержание регулярного гарнизона в ней являлось непозволительной роскошью для кастильского короля, испытывавшего нехватку как солдат, так и финансовых средств. В результате, в 1150 году, оборона Калатравы была возложена на орден тамплиеров, рыцари которого обосновались в предоставленной им крепости.
В течение следующих нескольких лет им с трудом удавалось сдерживать натиск мусульман, чередующих попытки штурма с длительными осадами, истощавшими силы ордена. Наконец, не выдержав испытаний, в 1157 году, тамплиеры вернули крепость Кастильской короне в лице нового короля, Санчо III. Столкнувшись с необходимостью защищать Калатрау, не имея достаточных военных сил для этого, Санчо предложил отдать крепость в собственность любому дворянину, готовому взять на себя ответственность за ее оборону. И вскоре, призыв короля нашел неожиданный отклик. Встанет цистерцианских монахов. Орден цистерцианцев, созданный в 1098 году в аббатстве Сето во Франции, на тот момент уже представлял собой достаточно обширную и признанную католическую монашескую организацию, служившую идеалом раннего христианства. Принимая основные обеты бедности, послушания и целомудрия, цистерцианцы следовали правилам раннего монашества, установленного святым Бенедиктом в VI веке, и предполагающим аскетизм и строгую дисциплину, стремление к духовной чистоте, отказу от мирских соблазнов и постоянному внутреннему совершенствованию. Во главе ордена цистерцианцев стояло аббатство Сето, расположенное на востоке Франции, где жил главный аббат ордена. Вместе с аббатами 4 старейших и главных монастырей – в Лаферте, Пантини, Клерво и Маримон – он составлял коллегию, которая управляла делами ордена под непосредственным надзором папы. Каждое из этих 4 центральных аббатств имело многочисленные дочерние аббатства, разбросанные по всей территории Европы, которые непосредственно подчинялись материнскому аббатству. Цистерцианские аббатства, которым принадлежали обширные земельные владения, вели активную хозяйственную деятельность, осушая болота, развивая земледелие, овцеводство и ремесло. В отличие от других монашеских орденов, цистерцианцы не использовали труд крепостных крестьян, а вместо этого учредили институт конверзов, или светских братьев, ремесленников и крестьян, трудившихся при монастыре и подчинявшихся орденской дисциплине. Одним из цистерцианских аббатств, действовавших в Испании, был монастырь Фетера, расположенный на берегах реки Альхама на севере полуострова. Здесь, вместе с другими цистерцианцами, жил 40-летний монах Диего Веласкес, выходец из знатного кастильского рода. Некогда доблестный воин, он принял участие в многочисленных сражениях реконкисты, а ныне посвятил жизнь служению Господу. Узнав о призыве короля Санчо, и обеспокоенный тем, что никто не осмеливается взять на себя защиту Калатравы, Веласкес обратился к своему аббату, настоятелю монастыря Фетера, отцу Раймунду, с идеей возглавить оборону крепости. Его план заключался в том, чтобы организовать войско из цистерцианских монахов, ранее бывших воинами, а также многочисленных мирян, работавших при монастыре. Изначально отказавшись от этой идеи, Раймунд, тем не менее, вскоре уступил настойчивым просьбам Веласкеса. Они лично посетили короля Санчо, который, в знак признательности за подобный подвиг, предоставил монахам-цистерцианцам крепость Калатраву, которую они отныне должны были защищать. Официальный документ был подписан 1 января 1158 года. Вскоре Раймунд и Веласкес, во главе многочисленных монахов из Фетера и рабочих мирян, с запасами продовольствия, скота и строительных материалов, прибыли в Калатраву, где принялись к обустройству своих владений. Одновременно, понимая, что судьба Калатравы, а возможно, и всей Центральной Испании отныне зависит от него, Веласкес принялся к организации армии. В течение короткого времени были вооружены и обучены светские братья цистерцианцев, конверзы. Одновременно, к новым защитникам Калатравы примкнули многие рыцари, ищущие славы и подвигов в священной войне против мусульман. Благодаря этому, под началом Веласкеса была организована грозная армия численностью в 20 тысяч человек, состоящая как из цистерцианских монахов и мирян, так и новоприбывших рыцарей из Кастилии и Леона. Уже в том же году, она развернула наступление на мусульманские силы близлежащих княжеств, окопавшиеся в окрестностях Калатравы, и разбила несколько отрядов, захватив трофеи и обозы со снабжением. Враг был вынужден отступить на юг,
что позволило рыцарям расширить контролируемые территории и укрепить правление христиан над Калатравой. Эти победы воодушевили не только защитников Калатравы, но и всю Кастилию, упрочившую свои завоевания. Однако, параллельно успехам и усилению, в стане защитников Калатравы стали развиваться противоречия и напряжения, обусловленные милитаризацией общины. Так, возглавляющие крепость цистерцианские монахи видели развитие Калатравы исключительно в контексте монашеской общины, уходящей корнями в духовные традиции. Они категорически выступали против ее трансформации в военизированный институт. Однако многочисленные рыцари, прибывшие сюда для защиты крепости, и воодушевленные первоначальными успехами, мечтали о дальнейших подвигах и славе, более масштабной борьбе с мусульманской угрозой. Одновременно, не привыкшие к строгим монашеским правилам, они не желали следовать указаниям цистерцианского аббата, которого, ко всему прочему, они считали неподходящим для руководства Калатравой, выполняющей военные функции на границе. В течение следующих нескольких лет напряжение в Калатраве нарастало, сопровождаясь спорами и нарушениями субординации. Община оказалась расколота на монашескую и военную фракции. После смерти отца Раймунда в 1163 году, многие цистерцианские монахи, в знак протеста против милитаризации Калатравы, и вовсе покинули крепость, обосновавшись в близлежащем монастыре в Сируэлосе, где они выбрали нового аббата. Вместе с рыцарями в Калатраве остались лишь Веласкес и еще несколько священнослужителей. Рыцари, в свою очередь, выбрали своего собственного предводителя в лице Дона Гарсии, прославленного воина и лидера. Казалось, что калатравская цистерцианская община окончательно распалась на две самостоятельные единицы. Однако, усилиями Дона Гарсии, решившего прийти к соглашению с цистерцианцами, и при посредничестве папы Александра III, вскоре было найдено компромиссное решение. В 1164 году, Святой Римский престол и цистерцианский капитул в Сето объявили о своем революционном решении – создании военного католического ордена Калатравы. Ему была предоставлена полная самостоятельность и автономия в своей деятельности, включая военную, политическую и экономическую сферы, управление как внутренней, так и внешней политикой. Исключение составляла лишь религиозная составляющая, которая осталась в ведении ордена цистерцианцев. В том же году папа утвердил устав ордена, смоделированный по образцу цистерцианского ордена, но адаптированный к жизни рыцарей, по аналогии с правилами, действовавшими по отношению к конверзос, братьев-мирян цистерцианцев. Согласно уставу, рыцари ордена Калатравы принимали 3 религиозных обета: послушания, целомудрия и бедности. В общежитии, трапезной и молельне были обязаны соблюдать тишину, дабы сохранить религиозно-монашеский дух в повседневной жизни. Устав также предписывал им 4 раза в неделю поститься и спать в своих доспехах, а в повседневной жизни в качестве единственной своей одежды носить белое цистерцианское одеяние с простым черным крестом на груди. Лишь в XIII веке он будет изменен на красный крест с геральдической лилией. Несмотря на свою автономию и самостоятельность, орден Калатравы продолжал оставаться в подчинении Римского престола и ордена цистерцианцев. В то же время, они должны были контролировать лишь духовные аспекты ордена, не вмешиваясь в военную и экономическую политику рыцарей. При этом, непосредственным духовным куратором ордена являлся не цистерцианский главный капитул в Сето, а аббатство Маримон в Бургундии, так как именно ему подчинялся монастырь Фетера, от которого и произошел орден Калатравы. Таким образом, в 1164 году, в Кастилии появилась новая сила – католический военный орден Калатравы, бросивший вызов мусульманскому присутствию на полуострове и вступивший в ряды реконкисты. Первым магистром ордена стал Дон Гарсия, избранный монахами и рыцарями, и получивший благословение папы и цистерцианцев. Энергичный и одаренный администратор и полководец, он принялся к масштабным работам по укреплению крепости, возведению стен и нового монастыря, благоустройству дорог и баз снабжения, призванных облегчить защиту региона. Большое внимание уделялось пополнению и обучению армии за счет новых рыцарей, прибывающих в Калатраву со всех концов Кастилии, Леона и даже Арагона.
Обучение опытными воинами, жесткая дисциплина и фанатичная преданность делу реконкисты способствовали сохранению высокой боеспособности и смертоносности калатравской рыцарской армии, которая уже насчитывала сотни отборных рыцарей. На протяжении следующих 10 лет орден Калатрава не только прочно удерживал занятые земли, но также вел карательные операции вглубь исламской территории, совершая набеги и рейды на близлежащие мусульманские замки и населенные пункты. Тем временем, в начале 1170-х годов, державе альмохадов удалось полностью завоевать мусульманскую часть Испании, что позволило им создать обширную империю, включающую территории Магриба и Пиреней, и представлять серьезную угрозу для христианских королевств полуострова. Уже в 1172 году, халиф альмохадского халифата, Абу Якуб Юсуф, начал серию атак на приграничные территории Кастилии, уничтожив несколько ее гарнизонов. А вскоре, альмохадская армия осадила Кастильскую крепость Уэта, важный стратегический оплот христиан на переднем крае Восточной Кастилии. Лишь прибытие на 10-й день осады Кастильской армии вместе с калатравскими рыцарями позволило снять осаду, сохранив крепость. А в начале 1177 года, кастильский король Альфонсо VIII осадил и после 9-месячной кровопролитной осады взял Куэнку, стратегически важную мусульманскую крепость недалеко от Уэта. Важную роль в кампании сыграли рыцари Калатравы, которым, в знак благодарности за проявленную доблесть, были переданы владения близ Куэнки. В целом же, в период магистерства Мартина Переса де Сионеса, с 1172 по 1182 годы, ордену Калатравы королем Альфонсо VIII были переданы для организации защиты замки и города Алькубилья, Альмагуера, Осека, Кагалуда, Масихон, Малагон и Сарита в южной и юго-восточной Кастилии. Организовав их эффективную защиту, рыцари параллельно осуществляли карательные экспедиции вглубь мусульманских территорий, возвращаясь с солидной добычей и пленными. Действуя крайне жестко и сурово, магистр де Сионес неоднократно вызывал гнев своих монахов, например, после того, как велел казнить 200 мусульманских солдат, плененных в ходе одного из рейдов. Тем не менее, христианские замки и территории вокруг них были защищены, и в качестве вознаграждения за доблестное служение Кастилии, королем Альфонсом VIII ордену Калатравы были переданы в собственность земли и дома, монастыри и поместья по всей территории Кастилии и Леона. Одновременно, расширение ордена достигло Арагона, когда король Альфонсо II Арагонский, в награду за участие калатравцев в арагонских походах против мусульман, а также стремясь усилить обороноспособность королевства прибытием новых рыцарей, подарил ордену замок Альканис в Южном Арагоне. Он стал первым и главным зарубежным командорством, филиалом ордена Калатравы. Параллельно, происходило окончательное формирование и оформление ордена, его структуры и внутренних порядков. Эта структура, пришедшая в соответствие с масштабом и целями Калатравы, будет действовать на протяжении всей дальнейшей истории независимого ордена. В целом, орден Калатравы состоял из 3 категорий членов, каждый из которых обладал своими функциями и задачами: рыцарей, монахов и оруженосцев. Наиболее важную роль в ордене, ее основу и фундамент составляли монахи-рыцари, выполняющие боевые задачи, включая защиту христианских земель и военные походы против мусульман. Стать рыцарем ордена Калатравы, за редкими исключениями, мог только соискатель благородного положения, прошедший испытательный срок, длительностью от 1 до 3 лет, воинское и духовное обучение. Рыцари Калатравы принимали 3 религиозных обета: послушания, целомудрия и бедности. В общежитии, трапезной и молельне были обязаны соблюдать тишину, 4 в неделю поститься и спать в своих доспехах. В ходе посвящения они давали клятву верности ордену, обязывались служить Богу и защищать христианскую веру от любых посягательств. Монахи, в свою очередь, отвечали за религиозную жизнь ордена, осуществляли мессы, проповеди и таинства для всех членов ордена, выполняли функции по духовному обучению рыцарей. Монахи проживали в монастырях, подведомственных ордену, и посвящали свою жизнь служению его целям и идеалам. Наконец,
Третья категория, оруженосцы, или слуги, выступали помощниками рыцарей в бою, заботились об их экипировке и лошадях в ходе походов, нередко принимали непосредственное участие в сражениях, превращаясь в самостоятельную боевую единицу. В мирное же время оруженосцы работали каменщиками, ремесленниками, пастухами и фермерами, и выполняли любую работу, которая требовалась в повседневной жизни калатравских крепостей, замков и гарнизонов. Взаимодействуя друг с другом и взаимодополняя друг друга, эти три категории членов ордена Калатравы обеспечивали его бесперебойную функциональность и развитие. Высшим должностным лицом в ордене Калатравы являлся магистр, обладавший абсолютной верховной властью во всех аспектах управления и деятельности ордена. Магистр избирался пожизненно всеми полноправными членами ордена, монахами и рыцарями, с одобрения папы римского и цистерцианского аббата в Маримоне. За магистром в иерархии ордена следовали два главных командора, один в Кастилии, другой в Арагоне. Являясь по сути вице-магистрами, они осуществляли надзорные, административные и налоговые функции на своих территориях, обеспечивая выполнение приказов магистра и ордена, управляя зданиями и крепостями, а также феодальными владениями, играющими важнейшую роль для Калатравы. Именно обширные земли, с закрепленными на них крепостными крестьянами, пожалованные королями Кастилии и Арагона, приносили Калатраве огромные доходы в виде ренты и натуральных податей, что обеспечивало содержание всего ордена. Следующим в иерархии ордена следовал Эль Клавера, хранитель ключей. В его функции входила оборона главного замка и главного монастыря ордена, расположенных в Калатраве. Эта должность считалась одной из важнейших после магистра, так как включала в себя военные функции и охрану штаб-квартиры ордена. Великий приор, или главный монах, в свою очередь, отвечал за руководство всеми монахами ордена, за отбор и прием новых, управление монастырями и духовную жизнь ордена в целом. В задачи великого приора входило также назначение приходских священников в деревнях, селах и городах, для обеспечения религиозной жизни населения, находившегося под юрисдикцией Калатравы. Великим приором ордена Калатравы мог стать лишь монах из Маримона. Главный Ризничий отвечал за хранение всей церковной утвари, реликвий, украшений ордена. В его задачи входила также подготовка религиозных ритуалов и обеспечение оптимального состояния литургического оборудования. Старший рабочий, в свою очередь, отвечал за строительство и содержание зданий ордена, руководил строительными работами в замках, церквях и прочих объектах. Инспектор выполнял функции аудитора, предполагающие надзор за активами ордена, управление ресурсами в его командорствах, в соответствии со стандартами и целями ордена. Главный констебль отвечал за правосудие и внутренний порядок, исполнение законов, правил и наказаний в ордене. В целом, строгая иерархическая структура ордена Калатравы в полной мере отражала всю его суть, а именно, сочетание военных и религиозных целей. Тем временем, с избранием в 1182 году четвертого магистра, Нунья Переса де Киньоноса, и в течение следующих 13 лет продолжалось возвышение и укрепление ордена Калатравы. Будучи другом и ближайшим союзником короля Альфонса VIII, Киньонос продолжил активное участие ордена в борьбе с маврами. В 1183 году Кастильской армией и при поддержке калатравских рыцарей был взят Аларкон, важная мусульманская крепость к югу от Куэнки. Было организовано несколько экспедиций рыцарей Калатравы вглубь альмахадских территорий в Испании. В награду за военную доблесть Альфонса VIII ордену Калатравы были дарованы новые земли и ряд новых крепостей вдоль Кастильско-альмахадской границы. Тем временем, к середине 90-х годов, на Пиренейском полуострове начинали разворачиваться масштабные события, призванные привести к поистине судьбоносным и драматическим последствиям, как для ордена Калатравы, так и всей Испании. Летом 1194 года, воинственный архиепископ Толедо, Мартин Лопес де Писуэрго, с разрешения короля Альфонса VIII, нарушив недавнее перемирие с альмахадами, организовал против них военный поход. Проникнув на территорию Тайфы, Хаэн и Кордобы,
он разграбив близлежащие районы столицы Альмахадской Испании, Севильи. В ответ, пришедший в ярость халиф Якуб, собрал 30-тысячное войско и двинулся на Кастилию. 4 июля 1195 года, альмахадская армия покинула Кордобу, и через реку Деспенье-Перос, продвинулась к эспланаде Сальватьера. Здесь их заметил небольшой отряд ордена Калатравы, который попытался незаметно подкрасться к противнику для разведки обстановки, однако, неожиданно столкнулся с ними лицом к лицу. В ходе завязавшегося боя почти весь отряд калатравцев был истреблен численно превосходящим противником. Тем не менее, нескольким рыцарям удалось вырваться из окружения, и несмотря на ранения, добраться до Толедо и предупредить короля Альфонса о надвигающейся альмахадской армии. В Кастилии была объявлена тревога и сбор войск, для дальнейшей их отправки к Аларкасу, строящейся крепости и крайней южной точке Кастильской территории, образующей границу с Аль-Андалусом. Король Кастилии также направил призыв о помощи монархам Леона, Наварры и Арагона, которые стали собирать армии, так как угроза, исходящая от альмахадов, была одинакова для всех испанских королевств. Между тем, поскольку целью Альфонса было не допустить прохода альмахадов к плодородному бассейну реки Таха, то он стремился начать сражение как можно быстрее, и не стал ждать подкрепления ни от Альфонса IX, короля Леона, ни от Санчо VII Наварского. Одновременно Альфонсо сильно недооценил противника, который привел поистине грозную армию. Наконец, 19 июля, произошло сражение между 25-тысячной Кастильской, включая рыцарей орденов Калатравы и Сантьяго, и 30-тысячной альмахадской армиями. Многочасовая кровопролитная битва завершилась сокрушительным поражением христиан, которые со всех сторон оказались окружены врагом. По некоторым оценкам, альмахадам удалось истребить более 7 тысяч тяжело вооруженных рыцарей Кастилии, среди них несколько сотен калатравцев. Катастрофическое поражение Кастилии при Аларкасе, практически уничтожившее ее военный потенциал, кардинально изменило ситуацию на Пиренеях, и положило начало доминации Альмахадской империи, которая перешла в наступление. Одновременно, альмахады заключили военный союз с королем Леона Альфонсо IX, который был зол на Альфонсо VIII за то, что тот не стал дожидаться его прибытия к Аларкасу. Кроме того, Кастилия была слаба, что позволило бы ему расширить владение и влияние на полуострове. Альфонсо объявил войну Кастилии, которого тотчас поддержал и Арагон, стремясь также воспользоваться слабостью соседа. Альмахады, в свою очередь, вторглись в Кастилию с юга, и в течение нескольких месяцев захватили все приграничные земли, находящиеся под контролем ордена Калатравы, включая и главную его базу, крепость Калатраву. Рыцари ордена, не способные противостоять натиску мусульман, были вынуждены отступить в свои владения в центральной Кастилии. В целом, альмахадами в течение 2 лет были взяты Малагон, Бенавенте, Каракуэль и Торре-де-Гвадальферса, что позволило им достичь даже окраин Толедо. Тем не менее, мусульманские войска также были истощены, в связи с чем остановили дальнейшее свое продвижение, ограничившись опустошением в течение следующих 2 лет провинции Эстремадура, а также долины реки Тежу, всей территории в окрестностях Толедо. Параллельно, в течение 2 лет продолжалась война между Кастилией с одной стороны, и союзом Леона и Арагона с другой, сопровождающаяся взаимными походами и захватами крепостей. Лишь в 1197 году, при посредничестве папы Целестиана III, между королевствами был подписан мирный договор. В том же году, было заключено перемирие между Кастилией и Альмахадской державой. Тем не менее, положение Кастилии оставалось трудным. Мусульмане удерживали все южно-кастильское приграничье, в то время как дорога на Толедо была открыта. Одновременно, катастрофическим было и положение ордена Калатравы. Потерявший свою материнскую базовую крепость, Калатраву, разбитый и опустошенный, он был вынужден скитаться по разрозненным командорствам в Кастилии и Арагоне. Начался внутриполитический раскол, в условиях которого арагонская ветвь ордена вознамерилась перехватить политическое первенство. Лишь с трудом, при вмешательстве папы и цистерцианских аббатов в Маримоне, калатравцам удалось прийти к компромиссу.
Тем не менее, ситуация оставалась катастрофической, а сам орден Калатравы был на грани исчезновения, равно как и дело Реконкисты. И в этих условиях, великий магистр Нунье Перес де Киньонес, и вернувшийся к руководству орденом бывший магистр Мартин Перес де Сионес, решились на беспрецедентный, и поистине отчаянный шаг. Шаг, бросивший вызов судьбе и возвративший орден к самым истокам своего возникновения. В 1998 году, во главе 400 рыцарей и 700 пехотинцев, они проникли вглубь аль-Махасской территории, и внезапным нападением, при поддержке местных агентов-мусульман, отворивших ворота, захватили крепость Сальватьера. Здесь, в крепости, окруженные со всех сторон сотнями километров мусульманской территории, они организовали свою новую штаб-квартиру, возвели монастырь с колоколом и жизненно необходимые строения. Неприступность крепости, его оборонительное стратегическое расположение позволило ордену в течение следующих нескольких лет восстановиться, став важнейшим оплотом христианства на самом острие Реконкисты. Однако, этот подвиг имел гораздо более важное символическое и моральное значение. Захват Сальватьера горсткой рыцарей в глубине грозной альмахасской державы породил легенду о предназначении христианского ордена, превратил Сальватьеру в замок спасения и воодушевил христиан во всей Испании. Как писали современники, Сальватьера отныне стала точкой отсчета для христианского Запада. Одновременно, это стало унижением для халифата. Как писал халиф аль-Махадов Мухаммад ан-Насир, христиане превратили Сальватьеру в крылья, чтобы летать повсюду, и сделали ее ключом к воротам городов, и унижающим детей Аллаха ее огромными рвами и башнями. В Аль-Андалусе мусульмане писали, что крепость, называемая Сальватьера, попала в руки почитателей креста, и наличие колокольни в башне ее церкви стало оскорблением для мусульман, которые в 4 сторонах света вокруг этой крепости слышали муэдзинов, прославляющих Аллаха и призывающих к молитве. В течение следующих 10 лет калатравцы удерживали крепость, сопротивляясь неоднократным попыткам ее захвата, что сыграло ключевую роль в деле сохранения единства ордена и его присутствия на границе с Кастилией. В этот период рыцарей Калатравы также стали называть рыцарями Сальватьеры. Параллельно, важные события развивались в Кастилии. Здесь король Альфонсо VIII, не забывший унижения поражения при Аларкосе, и понимающий, насколько опасно положение Толедо и долины реки Тежу, путь на который открыт для мусульман, не прекращал думать о реванше. Пока калатравцы держали Сальватьеру, он восстанавливал и усиливал свою армию, параллельно пытаясь склонить на свою сторону остальные христианские державы Испании, а также убедить папу объявить крестовый поход против альмахадов. И в этих условиях, альмахадский халиф Мухаммад ан-Насир принял решение организовать поход как против Сальватьеры, так и Кастилии в целом. В 1211 году, во главе 30-тысячной армии, он пересек Гибралтарский пролив, высадился в Испании, и двинулся на Сальватьеру, которую осадил в июне того же года. Началась кровопролитная осада крепости, которую обороняли несколько сотен рыцарей. Им удалось удерживать крепость, осуществляя вылазки в течение более 1,5 месяцев, однако, силы были неравны. На 51-й день осады, с разрешения короля Альфонса, неспособного на тот момент помочь им, рыцари Калатравы покинули Сальватьеру, которую заняли мусульмане. Церковь крепости была преобразована в мечеть, а колокола заменены на муэдзинов. Однако, события в Кастилии и за ее пределами стремительно развивались, призванные в скором времени привести к судьбоносным решениям и изменить судьбу всей Европы. В условиях падения Сальватьеры и наступления альмахадской армии, угрожавшей не только Кастилии, но и всем христианским королевствам Испании, Альфонсо VIII призвал всех своих вассалов, а также королей Наварры, Арагона, Леона и Португалии, к решающему сражению в следующем, 1212 году. Одновременно, осознавая опасность, которая может грозить всему христианству Испании падение Толедо и дальнейшее продвижение мусульман вглубь полуострова, папа Иннокентий III внял просьбам Альфонса и его епископов, и официально объявил о начале крестового похода против альмахадов.
Папа особо, под страхом отлучения, предупредил всех королей полуострова о необходимости поддержать Кастилию мечом. В июне 1212 года в Толедо собралась объединенная армия кастильцев, арагонцев, наварцев, португальцев, рыцарей орденов Калатравы и Сантьяго, госпитальеров и тамплиеров, а также французских рыцарей и добровольцев со всех концов Европы, отозвавшихся на призыв папы. Достигая численностью в 14 тысяч опытных и хорошо экипированных воинов, она двинулась навстречу 30-тысячной альмахадской армии. Наконец, на рассвете 16 июля, состоялось кровопролитное сражение при Лас-Навас-де-Толоса. Многочасовая ожесточенная битва завершилась сокрушительным поражением халифата. В ходе преследования отступающих мавров практически полностью была уничтожена андалузская и эфрикийская пехота альмахадов. Битва при Лас-Навас-де-Толоса стала поворотным моментом реконкисты, полностью перевернувшим баланс сил в Испании, и положила начало наступлению христиан на альмахадов, чей военный потенциал был необратимо подорван. Вскоре после сражения кастильскими войсками были взяты все утраченные после Аларкоса крепости и территории, включая Калатраву и Сальватьеру, а также новые города и крепости в Центральной Испании, включая Убеду. Победа при Лас-Навас стала также поворотным моментом и для ордена Калатравы. Ей были возвращены все ранее утраченные крепости и владения, а также предоставлены новые форты по мере продвижения войск. Свою новую штаб-квартиру орден разместил в новой крепости, которая получила название Калатрава-Лонуэва, Новая Калатрава. Располагаясь южнее старой, но в более защищенном и стратегически выгодном месте, она была способна обеспечить безопасность и стабильность. Старая Калатрава, в свою очередь, была низведена до статуса феодального владения, сохранив свою символическую ценность, но утратив стратегический вес, который она имела в первые годы своего существования. Таким образом, ордену Калатрава удалось полностью восстановить свою былую силу и мощь, вновь встав на острие христианских сил. Начиналась золотая эра ордена Калатравы, и реконкисты в целом, ее кульминация и апогей. Уже в 1225 году, новый король Кастилии, Фернандо III, в союзе с мятежным эмиром в Хаэне Аль-Баясе, разбил здесь халифатские войска, за что получил крепости Мартас и Андухар, которые были включены в состав Кастилии. Для их защиты, а также всей полосы между Хаэном и югом провинции Кордова, король передал крепости и близлежащие земли ордену Калатравы, которая принялась к их заселению и организации приходов. Параллельно, с 1229 по 1235 годы король Арагона Хайме завоевал у арабов Балиарские острова, включая Мальорку, которая была провозглашена зависимым от Арагона королевством. В этой кампании также приняли участие рыцари Калатравы. К 1239 году Арагоном была завоевана Валенсия. Спустя год, рыцарями Калатравы самостоятельно была взята крепость Вильена в Мурсии, перешедшая в состав Арагонской короны. Параллельно, в 1230 году кастильский король Фернандо объединил под своей властью королевства Кастилию и Леон, которые более никогда не отделялись друг от друга. Это событие еще более усилило позиции реконкисты, в то время как власть альмахадов в Испании рушилась. На полуострове стали образовываться де-факто самостоятельные мусульманские княжества, многие из которых своими силами выдавливали и изгоняли альмахадов. В 1231 году в битве при Хересе 6000-й Кастильской армии с участием калатравцев были разбиты 25-тысячные силы Мурсийского эмира. А в 1236 году, Кастильская армия, усиленная рыцарями Калатравы и Сантьяго, завоевала Кордову, один из важнейших центров исламской Испании. Это событие потрясло мусульманский мир, поскольку Кордова являлась бывшей столицей некогда могущественного Кордовского эмирата, а затем халифата. Орден Калатравы, принявший участие во всех достижениях реконкисты, вошел в зенит своего могущества и влияния. Победы и расширение христианских территорий способствовали накоплению орденом колоссальных материальных и людских ресурсов, влияния и престижа.
Уже к середине 13 столетия орден Калатравы был способен выставить на поле боя до 2000 своих рыцарей. Беспрецедентное для этой эпохи число, благодаря чему он по праву стал считаться крупнейшей военной организацией всей христианской Испании. Одновременно, колоссальное владение, автономия от мирских правителей, способствовали росту его политического могущества. Магистры ордена находились в тесных отношениях с Кастильским и Арагонским королями и двором, будучи их соратниками, советниками и опорой. Многие командоры в Кастилии и Леоне управляли и контролировали процесс заселения и застройки новых территорий. И одновременно, орден Калатравы продолжал биться в каждом сражении реконкиста. В 1246 году, после семимесячной осады христианами был взят Хаим, что заставило мусульман Центральной Испании бежать в Гранаду, где они, запершись в своих крепостях, признали себя вассалами Кастильского короля. С 1247 года, Кастильская корона развернула масштабный поход, с участием королевской армии, рыцарей Калатравы и Сантьяго, орденов госпитальеров и тамплиеров, на Севилью, одну из важнейших исторических городов мусульманской Испании. Осада, продолжавшаяся более года, завершилась падением города в сентябре 1248 года, вслед за которым Кастильская армия принялась к покорению области. В 1261 году кастильцами был взят Херес на юге Пиреней, в то время как Арагонская армия завершила завоевание Мурсии. Правление мусульман на Пиренейском полуострове было окончательно подорвано, и их присутствие здесь носило лишь временный характер. В 1309 году Кастилия и Арагон совершили крупный поход против мавров, в результате которого христианское знамя было водружено на мысе Гибралтар. Наконец, в 1340 году, объединенная Португало-Кастильская армия в битве при Саладо разгромила войска маринидов, новой марокканской династии, которая вторглась в Испанию по призыву гранадских эмиров для восстановления владычества мусульман на полуострове. Эта экспедиция, завершившаяся сокрушительным поражением маринидов, стала последним в истории мусульманским вторжением в Испанию. К этому времени, практически вся Испания уже принадлежала христианам, за исключением небольшого, но хорошо защищенного Гранадского эмирата. Однако, интерес к нему у испанских монархов иссякнет на следующие 100 лет, уступив место внутренней и общеевропейской политике. Параллельно, вместе с христианскими державами Испании, с начала XIV века в период своего наивысшего расцвета и влияния вошел и орден Калатравы. В его собственности находились колоссальные земельные владения, сотни объектов недвижимости, замки и крепости по всей территории Кастилии и Арагона, объединенные в более чем 50 командорств и почти 20 приоратов. Порядка 200 тысяч крестьян работало на орден, что приносило ему баснословные доходы, исчисляемые десятками тысяч дукатов, и превращало его в одного из крупнейших феодальных владык Испании. Сохранение автономии, престиж и повсеместное признание его заслуг обеспечивало ордену обширную политическую власть, с которой считались как церковь, так и монархи. Орден Калатравы процветал, подобно тому, как возвышалась Испания, будущая мировая империя. Однако, по мере роста могущества, как внутри ордена, так и за его пределами, накапливались и развивались глубинные и фундаментальные процессы, призванные в конечном итоге погубить его. Они были обусловлены целым рядом как объективных, так и субъективных причин. Так, богатство и благополучие ордена, в условиях практически полного отсутствия мусульманской угрозы, стали отдалять его от своих истоков и первоначального предназначения, которое заключалось в военной защите христианской Испании. Строгая дисциплина, воинская доблесть и духовная чистота под расслабляющим влиянием процветания стали уступать место духу амбиций и интриг, стремлению расширения экономического и политического влияния. Одновременно, с освобождением большей части Пиренейского полуострова от мусульман, началось возвышение испанских монархов, которые отныне могли сконцентрироваться на внутренней политике, стремясь к упрочению своей власти. Все эти факторы, взаимосвязанные и взаимодополняющие друг друга, определили дальнейшую судьбу ордена Калатравы.
Первый серьезный раскол в ордене произошел уже в первой четверти XIV века, в годы магистерства Гарсии Лопеса де Падилья, когда против его деспотического правления восстали собственные монахи, поддержанные Кастильской короной. В результате, Падилья, бежавший в Арагон, был вынужден уступить должность магистра Хуану Нуньесу де Прадо. Спустя 20 лет, в ордене вновь произошел раскол, когда против магистра де Прадо выступил его подчиненный, Диего Гарсия де Падилья. Знатный рыцарь ордена Калатравы, он пользовался благосклонностью короны, так как его сестра, Мария де Падилья, являлась любовницей и фавориткой короля Педро I Кастильского. В 1354 году король назначил Падилью магистром ордена Калатравы, не дожидаясь решения монахов на соборе, что привело к столкновениям между калатравцами. Смещенный магистр, Хуан Нуньес де Прадо вскоре был арестован в своей резиденции в Альмагро, доставлен в Македу и убит по приказу Падилья. Падилья, занимавший должность магистра ордена Калатравы в течение следующих 11 лет, был также назначен королевским майордомом, ведавшим всей деятельностью при дворе и счетами короля. Между тем, в 60-х годах орден Калатравы вновь оказался в центре интриг и внутриполитической борьбы, когда в Кастилии началась гражданская война между Педро I и его единокровным братом, Энрике Трастамарским. В 1367 году Падилья принял участие в битве при Нахере против войск Костомарского, в ходе которого был взят в плен, где и умер в 1369 году. Энрике же в том же году удалось убить Педро и занять престол под именем короля Энрике II Кастильского. В 1371 году он казнил преемника Падилья, магистра Мартина Лопеса де Кордобу, которого заменил Педро Муньес де Годой, лояльный новому королю. Все эти события ознаменовали окончательную смену целей и роли ордена Калатравы в Испании, который из защитника веры превратился в участника внутриполитических конфликтов и событий, и нередко, в инструмент королевской власти. Участие королей в выборах магистра ордена Калатравы стало обычным явлением. Уже в 1404 году, усилиями короля Энрике III Кастильского, Энрике де Вильена был избран на пост магистра ордена, несмотря на то, что состоял в официальном браке, и никогда не жил в ордене. Вопреки возмущению большинства рыцарей и монахов, он вступил в должность по папскому разрешению. Однако, после смерти короля и углубившегося раскола в ордене, генеральный капитул в Сето в 1414 году отменил избрание Вильены и признал его конкурента, Луиса Гонсалеса де Гусмана, единственным законным магистром. После смерти Гусмана в 1442 году, новое посягательство Хуана II Кастильского привело к новому расколу, приведшего, в конечном итоге, к появлению сразу 3 конкурирующих друг с другом магистров. К 1457 году единственным из них остался Педро Херон, по очереди устранивший конкурентов. Выходец из знатной кастильской семьи, амбициозный интриган, больше озабоченный интересами своей семьи, чем своего ордена, он играл важную роль в неспокойной политической жизни Кастилии при слабых королях Хуане II и Энрике Бессильном. Вслед за этим, последовали великие события, призванные изменить историю как Испании, так и ордена Калатравы. В 1469 году, наследница Леона Кастильского престола, Изабелла, вышла замуж за арагонского наследника, Фердинанда. В 1474 году, Изабелла вступила на престол, однако, права на корону предъявила также Хуана Бельтранеха, дочь короля Энрике IV. Это привело к войне за кастильское наследство, между Хуаной Бельтранехой, поддерживаемой Португалией, с одной стороны, и Изабеллой, поддерживаемой Арагоном, с другой. В ней многое зависело от позиции Калатравы. Рыцари разделились, в то время, как великий магистр Родриго Теллес Херон поддерживал Португалию, его лейтенант Лопес де Падилья стоял на стороне Арагона. Битва при Торо 1479 года, где приняли участие и калатравские рыцари, завершилась победой Изабеллы и Фердинанда, и положила конец претензиям Португалии. Это также стало последней войной, в которой принял участие орден Калатравы. Королева Кастилии Изабелла, и король Арагона Фердинанд II, благодаря своему браку,
объединили под своей властью королевства Кастилия, Леон и Арагон, что фактически положило начало единой испанской державы. Энергичные и амбициозные монархи, сосредоточившие в своих руках колоссальные территории и власть, принялись к ее упрочению и расширению. В 1487 году, после смерти магистра ордена Калатравы, Гарсии Лопеса де Падилья, Фердинанд II добился у папы Иннокентия VIII подписания буллы, в соответствии с которой отныне испанский король становился пожизненным магистром и главой ордена Калатравы. Это событие положило конец политической автономии ордена, отныне слившегося с испанской короной. Ревностно относящийся к своей власти, король также принялся к ограничению влияния иностранного, французского, аббатства Маримон на орден. Его усилиями, а затем и усилиями его преемников, в течение первой половины XVI века это влияние практически сошло на нет, а последним французским приором стал Николас Авенский, который умер в 1552 году. В это же время папа Павел III заменил обет безбрачия рыцарей Калатравы на обет супружеской верности, что придало ордену более светский характер, еще более связав его с короной. Спустя 10 лет рыцарям Калатравы было позволено свободно пользоваться своей личной собственностью, что фактически положило конец и обету бедности. Отныне орден Калатравы, давно утративший свои военные функции, окончательно превратился лишь в номинального держателя доходных земель, распределяемых королем среди доверенных чиновников. Это состояние, сопровождающееся полным бездействием рыцарей Калатравы, продолжилось в течение следующих 3 столетий. А после ряда конфискаций при Бурбонах в 1775 году, при Жозефе Бонапарте в 1808 и всеобщей секуляризации 1838 года, орден Калатравы потерял практически все свои владения и активы. Спустя столетия, в 1931 году, в ходе Второй Испанской Республики, испанские ордены, в том числе и Калатравы, были полностью запрещены в стране. Оказавшись в катастрофической ситуации, орден Калатравы был вынужден вновь самоорганизоваться и объявить себя гражданской ассоциацией, что придало ей легитимный статус в республике. А в 1953 году, конкордат в Риме вновь признал его приорат, однако свел его лишь к простому епископству. Наконец, в 1980 году, по просьбе своего отца, король Испании Хуан Карлос, отдавая долг героической истории Калатравы, восстановил орден под эгидой испанской короны, став его великим магистром. Сегодня орден Калатравы, базирующийся на площади Пласа де лас Комендадорос в Мадриде, насчитывает порядка 250 членов, включая монахинь в 2 монастырях, и представляет собой почетный католический орден во главе с королем Испании Филиппом VI. Орден Калатравы, многовековая история которого наполнена великими подвигами и победами, поражениями и падениями, продолжает оставаться одним из самых значимых орденов Испании, заявляя о служении и защите католической веры, как единственной своей цели. Благодарим за внимание, не забывайте поставить лайк и подписаться на канал, а мы вернемся к вам в скором времени.